Доброго времени, дамы и господа. С вами Дмитрий Брагин. Я еду от работы до дома. И сейчас хочу поделиться с вами фишкой, как можно потратить это время максимально эффективно. В среднем где-то уходит у меня на дорогу 30-40 минут. И как я могу применить это время? Я хочу сразу же оспорить тех людей, которые говорят, что нельзя делать несколько дел одновременно. Как видите, сейчас я нахожусь за рулем собственного автомобиля. И видео обращение вам также вам рекомендую э, записывать видео обращения вашим клиентам вашим э, партнерам э, какие-то может быть бесплатные материалы э, может быть действительно э, что-то вы хотите до него донести может быть поделиться э, может быть видео уроки э, те вещи которые э, на которые можно не тратить время э, находясь на вашей работе и э, какие-то очень важные дела но долго рассказывать вам не буду вы надеюсь уже поняли куда можно потратить это время записывайте видео вашим клиентам видео вашим партнерам и не тратьте время зря с вами был дмитрий брагин всего доброго